Всем большой привет. Вот распалил печку. Вот так она горит красиво. Ощущается такое тепло. Я буквально сижу от нее 2 метра. Но у меня вот ноги полностью в тепле. Очень классно. Вот. Слышно даже вот звук трещания дров. Ну, такое ощущение, что конкретно сидишь возле костра. Также у меня сверху стоит вот вентилятор, который подает мне вот на лестницу воздух теплый, и он расходится там по комнатам и вполне обогревает весь дом. Также я контролирую, вот сейчас покажу, контролирую кислород, вот видите, и вредные вещества, если они такие есть, выходят именно в воздух от костра. Поэтому сейчас уровень нормальный, никаких вредных веществ нету в воздухе. Кислород, углекислый газ тоже в норме, кислорода много в воздухе. Ну, я думаю, что можно брать на вооружение такие печки и использовать у себя в хозяйстве. Также, смотрите, здесь вот есть ручка такая. Эта ручка регулирует, вот, как знаете, вот я могу огонь сделать, загасить его, видите, смотрите. Он у меня может экономично еще долго гореть, видите, он загасает. Вот. Я могу его больше сделать, вот, видите. И вот здесь вот это регулирую, как раз очень интересно. Например, дрова могут гореть 2 часа. И вот я могу сам регулировать и кислород подавать в трубку. И неплохо продлевать время для обогрева дома. Поэтому классно. Например, мне так не нравится, я чуть больше сделаю себе. Вот, мне нравится чуть больше. Вот смотрите, вот видите, и как раз заработал вентилятор. Вот он почувствовал уже тепло. Вот как раз видите, скажем, в онлайне. Вот он закрутился, смотрите, он набирает обороты. И вот тепло пошло вот прямо все уже туда. То есть, он, пожалуйста, да. Не надо никаких батареек, электричества. Он сам себе крутит, вот сколько будет тепло, сколько будет гореть, сколько будет разгонять по дому. Удобная, классная вещь. Вообще супер. Я очень доволен. Всем большой привет.